Этот парень решил завести себе самый милый будильник в мире. Этот геймер создал стол с системой отдачи. Боюсь представить, что будет, когда в игре взорвется граната. Этот парикмахер совершил ошибку, но быстро нашел выход из сложившейся ситуации. Похоже, Реми из мультфильма «Рататуй» решил завести себе нового друга. Этот парень, несмотря на лишний вес, с легкостью выполняет акробатические элементы. Этот парень жарит яичницу очень странным способом. Этот щенок решил помочь своей хозяйке с уборкой дома. Этот райдер забыл про законы гравитации и взлетел на невероятную высоту.